Мужик, пьяный в дрова, приползает домой с гулянки. Жена встречает его с веником в руках. Мужик падает перед ней на колени и навзрыд причитает: «Люба, не улетай! Это было последний раз!» Жена говорит мужу: «Дорогой, у нас с тобой будет ребенок». «Ты шутишь? Это мой подарок тебе на день рождения». «Зря ты так! Мне хватило бы и галстука». Дочка говорит маме: «Мама, а тебе не кажется странным то, что когда тебя нет дома, то папа нашу соседку тетю Свету называет птичкой? Как она может быть птичкой, если она не умеет летать?» «Да нет, доченька, умеет, еще как умеет. Завтра я вернусь раньше с работы, и ты это увидишь». Одесса, больница, хирургическое отделение. Врач после операции говорит старому одесситу: «У меня для вас есть две новости. Хорошая и плохая. С какой начать?» «Давайте с плохой. К сожалению, ваши ноги нам спасти не удалось». «Господи, нет! Это просто ужасно! А какая хорошая новость?» «А хорошая новость заключается в том, что больной из соседней палаты предлагает купить ваши тапочки». Под окнами роддома. «Светка, привет! Ну чё, родила?» «Да, Коль». «Кого?» «Девочку». И как она? Красивая?» «Очень, просто прелесть». «А волосы какие?» «Беленькие, блондиночка она у нас». «Ясно. Говорит что-нибудь?» «Нет, пока только улыбается». «Понятно. Так и будет всю жизнь». Стоит старуха на базаре, рыбу протухшую продает и кричит: «Средство от храпа! Подходим, покупаем!» Подходит к ней женщина и говорит: «У меня муж храпит, спать мешает. Что нужно делать?» «Берешь рыбу, и когда муж заснет и начнет храпеть, необходимо поводить рыбой возле носа, и он перестанет храпеть». Ну, женщина купила у старухи рыбу и ждет ночи. Тут муж заснул и начал выдавать фуги, а жена раз и провела рыбой возле его носа. Муж поморщился и перестал храпеть. И только она стала засыпать, муж опять как захрапит, она опять провела рыбой. Снова тишина. И так 5 раз. Тут муж не выдерживает и говорит: «Еще раз через меня перелезешь, прибью».